Подорожник обладает противовоспалительным, ранозаживляющим, кровоостанавливающим, мочегонным, гипотензивным действием. Применяют их при гипертонии и атеросклерозе, при острых и хронических болезнях органов дыхания. Сок и настой листьев подорожника – это прекрасно отхаркивающее средство. Используют растения при заболеваниях желудочно-кишечного тракта, гастритах, язвенной болезни желудка и двенадцатиперстной кишки, острых и хронических энтеритах, язвенном колите. Если родинки начали пульсировать, болеть, разрастаться в виде опухолей, 40-дневное питье настоя подорожника, сока или листьев в меде охранит от беды. Применяют каждые полгода для профилактики. При хроническом спастическом колите приготовьте 1 кг подорожника и 1 кг тростникового сахара. Листья хорошо промойте, обсушите, уложите слоями, пересыпая сахаром. Слой сахара, слой листьев в эмалированную кастрюлю. Укутав, поставьте в темное место на 3-4 недели. Получится смесь темно-болотного цвета. Процедите и храните в холодильнике. Принимайте 3 раза в день по 1 столовой ложке за 30 минут до еды. Применение подорожника при раковых опухолях в виде влажных компрессов, а внутрь при раке легких и желудка, для чего смесь тонко измельченного свежего листа с равным количеством тростникового сахара настаивают в темном месте в течение 2 недель. Полученную жидкость принимают 3-4 раза в день по 1 столовой ложке за 20 минут до еды. И вообще подорожник – это надежное лечебное средство во всех лекарственных формах. Сок подорожника с медом. Первый способ. Вымытые свежие листья растирают в ступке, добавляют немного воды и нагревают до кипения. Не процеживая, обильно сдабривают медом. При кашле и температуре принимают по 1 чайной ложке каждый час. Второй способ. Хорошо вымытые листья подорожника режут, мнут, выжимают сок, смешивают его с равным количеством меда и варят 20 минут. Принимают по 1 столовой ложке 3 раза в день за 15-20 минут до еды при гастритах, колитах, коликах. Хранят в плотно закрытой посуде в прохладном месте. Предлагаем вам приготовить рецепт от болезни легких. Возьмите 500 грамм тростникового сахара, 400 грамм листьев подорожника, половина стакана воды. Листья порезать как можно мельче. Все компоненты смешать, поставить на медленный огонь и томить до тех пор, пока смесь не станет светло-коричневой. Сложите ее в банку. Принимайте по 1 столовой ложке в любое время суток, но обязательно натощак. Лекарство приятное на вкус, вскоре у вас появится аппетит и вы поправитесь. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.